Волосы мне даже. Девушки. Запись идет, репетиция отменяется, теперь записываем. Ага. Вот побывав в разных странах, посмотрев разные страны, даже... Ну, мы это вырежем, ладно. Они, главное, все посмотрели, что мы снимаем. Просто глянули и болтают. Она тебе говорит, у меня пудры здесь не надо, ты что, дурак совсем? Я вообще врачом не хочу быть. Все, поняли, приняли. Добрый день, Александр. Добрый день. Спасибо вам большое, что согласились побеседовать с нами. Насколько мне известно, вы проходили стажировки в Кувейте, в Китае. Можете поподробнее рассказать об этом, может, какие-то трудности описать, которые у вас были, потому что многие студенты тоже хотят получить такой опыт в жизни. Да, было 2 как раз стажировки. Одна от Сеченского университета. Каждый год международный отдел проводит экзамен. Я думал, там он будет какой-то сложный, там тяжелый отбор. Все-таки универ платит бабосики за тебя, что ты там поехал, учился. Но на самом деле там был просто экзамен по английскому. Причем даже не медицинский английский, просто обычный английский, причем очень тупой тест. А самое главное, что был такой небольшой лайфхак. Для тех, кто хреново его знает, можно просто было сказать, что что-то у меня какие-то неполадки там были, потому что на компьютерах все сдавалось. Онлайн из дома типа того? Ну, писали как раз на кафедре, но люди потом приходили домой, брали своих друзей, которые английский знают, эти друзья им сдавали этот экзамен из дома и ехали. То есть, ну, такие люди были, то есть попасть на стажировку от универа не тяжело. Единственное, что ограниченные места, правда, я до сих пор не понимаю, как они выбирали своих результатов, я не знаю. Я знал людей, которые вообще очень плохо сдали сами и все равно поехали. Из 10 человек, кто должен был ехать в октябре с нами, то есть просто вот 10 человек, октябрьские, поехало только 3. То есть еще потом попутно многие отказывались. Поэтому от универа поехать нетрудно и прям, ну, здорово, потому что именно от универа стажировка была прям классной. Да, там не было никакого интертеймента, нам не обеспечивали развлечения, вообще никакие, но это можно уже самим сделать, все уже взрослые. Вот. А Кувейт был от компании FMSA. Причем в Германии и в Европе она прям вот с университетами очень плотно контактирует, сотрудничает, там она бесплатная для студентов, они просто пишут отзыв о своей стажировке. Со мной в Кувейте был немец, мы были в одной больнице, все, больше никого не было. И он был на стажировке вот вообще бесплатно, просто потому что он потом пообещал написать отзыв. Типа как рапорт о проделанной работе, там что нового узнал, всякое такое. А мне приходилось заплатить, но это были не очень большие деньги, то есть $300 и еще 250 за то, что я у себя дома никого потом не принял. Да, все равно по деньгам в итоге не так много выходило. Вот, но там было с организацией все похуже, потому что я не знаю из-за чего, может, потому что это просто Кувейт, арабская страна, но там было классно. И уровень медицины там, конечно, был на высоте. И так как в Кувейте 20% населения арабы, остальное какие-нибудь индусы и приезжие, то болячек разных я увидел там очень много. Я не знаю, весь, да. За 2 недели я там увидел больше, чем за, я не знаю, может, полгода в ординатуре. Просто 2 недели опыта по количеству увиденного заменяют. Бесценно, да. Да, если бы можно было фотографировать, может быть, я бы и больше какой-то пользы извлек. Просто, ну, нельзя было делать фотография. Вот. Когда видишь, что через там какое-то время уже забываешь, что ты там видел. Не появилось желание там написать научную работу или что-то такое нас? Скорее всего, нужно писать это с профессором, с которым вот курировал этого пациента, потому что есть научно-этический комитет и так далее, и так далее. Нельзя просто так взять, написать работу по чужому пациенту. По чужому нельзя, это должен быть твой пациент. Вот. Поэтому в целом можно, то есть вообще без проблем. Но просто организоваться это надо, там договориться со всем. Просто достаточно по имейлу переписаться с этим профессором, и чтобы потом, когда статья выпускалась, его фамилия как бы тоже там была, чтобы он курировал, вот, а все будет окей. Вот. Но у меня на тот момент, я не думал про научные работы, я не знал, во-первых, каким я там врачом буду и все остальное, ну, на 100%. Не знал, как вообще пойдет жизнь, и просто старался параллельно работать, учиться,
Вот. Стажировка для меня просто была каким-то опытом, но не в плане старта в науке. Посмотрев разные страны, даже поработав в них, не появлялось ли у вас никогда желание остаться там работать, на постоянное место жительства? Все. Да, я думал об этом, особенно до того, как поехал на стажировку. Я усиленно учил английский на случай, вот если что, переехать. Но после стажировки я подумал и принял для себя какое-то мини-решение, что на самом деле я не хочу эмиграции, я не хочу жить в эмиграции как врач, потому что когда ты какой-нибудь инженер-строитель, ты просто сидишь в офисе, чертишь свои чертежи, к тебе не приходят пациенты с тобой вот общаться и так далее. И менталитет людей таков, что вот пример, просто вот возьмем в Кувейт, одна из государственных больниц, там все больницы хорошие, поэтому даже государственный норм, работает врач из Узбекистана. Он не кандидат медицинских наук, у него не какое-то там громкое имя, руки растут откуда надо, но в один день, когда должно было быть 4 операции, к нему просто никто не пришел. Просто, никто не пришел. Он просто потому что он не местный, потому что он не из Европы, просто вот врач из Узбекистана не пришел. И все время, пока я был на стажировке в Кувейте, я с ним был только на 3 операциях, потому что в основном он принимает либо каких-то индусов, но у них нет денег на лечение, а там все платно, а местные не ходят. Или, например, поликлиника около дома. Врач, терапевт, не очень хорошо говорит по-русски, но я уверен, он неплохой специалист, хотя, конечно, это под сомнением, но допустим. И какой-нибудь Ваня с русской фамилией, просто который закончил медицинский. У него запись полная забита, вообще полная. Просто потому что русская фамилия. У этого врача нет, к нему никто не хочет идти, бабушки ему не доверяют, не хотят, кто-то, кому-то тяжело с ним общаться и так далее. Это первый момент. То есть жизнь в эмиграции будет очень сложной, потому что это будет работа с пациентами, и нельзя предсказать, продумать как. Плюс у разных народов свои менталитеты. К примеру, возьмем врачей в Казахстане. Вот у меня есть знакомые, которые там работают, и там врач – это как какое-то высшее существо. Он вышел там с 14 до 15, там, до 14:30 на обед, все сидят, все его просто ждут. Никто даже не подумает пойти ругаться, никому даже это в голову не придет. Все будут его ждать, сидеть сколько уважение надо, вот это, даже не пискнут. И там врач, он также относится там к своим. У нас как? Вот на 20 минут была задержка. Потом до другого пациента тоже задержали на 10-15. В итоге очередь вся сдвигается. И 4 человек уже пошли жаловаться. Потом пришли. Мало того, что пришли, такие все улыбаются, без каких-либо предъяв. Это вот просто вот прием там в поликлинике. Не будем там называть каких, просто вот. Но жалобы идут. И менталитет по лечению, по всему остальному. В России нужно думать о том, допустим, вот бабушка. Можно назначить ей какие-то статины. Вот есть дорогие, средние и дешевые. Вряд ли она будет покупать каждый месяц дорогие. Она подумает, на что эти деньги еще можно потратить. У нее 20 тысяч пенсия, она не будет 10 на лекарства тратить. Нужно думать как-то вот… Оценивать. Да. В Америке не будут никаким оцениванием заниматься. Есть рекомендации, вот назначено, вот пейте, все. То есть… Да, это уже все сделал как надо там по каким-то правилам, да, там дальше сами не парят. И придется очень много переучиваться. Но мало того, что придется переучиваться, это хрен с ним, ладно. Нужны бабосики, потому что, чтобы начать там работать, нужно сначала сдать экзамены, пройти кучу тестов. Если это Америка, там СМЛА, либо резидентуру пройти. Резидентура вообще отдельная история. Еще, чтобы тебя туда взяли. Чтобы взяли, отправлять письма, предварительно пройти стажировку у каких-нибудь там врачей, чтобы они потом рекомендации написали. Потому что так как ты там не учился, ты никого не знаешь, а рекомендация нужна у местного профессора, какого-нибудь врача. На это нужно очень много средств, прям до хрена. У меня просто, у меня нет столько денег, чтобы вот взять и уехать. Там у кого родители богатые, окей, хорошо, без проблем. Если мозги есть деньги, таким людям можно переезжать, даже, возможно, нужно. А так, очень много сложностей. Но на самом деле мне больше не нравится в плане вот менталитета и вот этих вот взаимодействий. Это все-таки очень тяжело. Например, каждый поход в столовую – это как политика. С кем ты сядешь за стол? Будет ли твоя шутка успешной? И так мне хочется по-человечески.
Коллектив, чтобы вот эти отношения были Да, на нормальные. расслабоне, без вот этой вот Да, политики да, в да. Кувейте, я этой политики насмотрелся вот так, субординации. Да, у нас тоже это есть, но более по-спокойному, более по-человечному. У нас, я когда на скорой работал, можно что-нибудь матом крикнуть, там, тебя поймут, там, все сделают, Еще лучше отлично, поймут, класс, да. да. Там ты попробуй только так сделать, а сейчас нет. Все-таки менталитет, конечно, решает. Но самое главное, вот минус вообще медицины в России какой? Это отношение пациентов к тебе, особенно там, если брать терапию и все остальное, и зарплаты. Если брать то, что за Москвой, ну, чтобы там не рассказывали, либо там получают черные деньги, а как их получают? В хирургии навязывают какие-нибудь там, вот мы вам сейчас сетку поставим от грыжа, европейскую, но она будет платная, люди платят деньги. Оставит. Плюс еще оставляют на карман, конверты и так далее. То есть там так зарабатывают. По-белому заработать за Москвой тяжело, очень тяжело. Сделать свой бизнес тоже тяжело, потому что чтобы делать бизнес, опять нужны деньги. Не имея денег, как делать бизнес? Тяжело. Вот. Поэтому финансы, отношение пациентов – это прям главный минус. Ну, наверное, главный минус – это финансы, потому что сейчас врачи, которые с ковид работают, получают вот, 290, допустим, 300 получают. Они совсем другими людьми стали, вообще другие люди. Они обсуждают, какие они машины хотят купить, они обсуждают, куда они поедут на отдых, они обсуждают подарки своей семье. Раньше такого не было, то есть люди стали просто другими людьми. Вот. Я думаю, что многое все-таки с деньгами связано. Когда зарплата врача 30 тысяч рублей, допустим, в Саратове, 30 тысяч сейчас сколько это? Это примерно $350-400. Смотря по какому курсу, где смотреть. $400. Класс, ты учишься 6 лет плюс 8, тратишь кучу денег на образование, получаешь $400. Можно также пойти перекрестком, менеджером в перекресток. Столько же получать. И путь легче, все гораздо быстрее, конечно. Никаких затрат ни эмоциональных, ни финансовых, образование платное. Вот. Да, как у вас прогнозы вообще? Думаете, что ожидает вот систему медицины в будущем? Очень хочется верить, что в один момент будет либо какие-то маленькие бунты, как в этом году были, типа как вот с ковид деньги не выплачивали, все врачи вышли, начали видосы записывать, интернет, СМИ, им сразу выплаты там и все начали организовывать. Но это все несерьезно, это подачки. Почему депутат должен получать кучу денег, наращивать свою жировую массу, своей жирной жопы, на яхте ездить на Мерседесе, а врач скорой должен упахиваться на работе, приходить, там, платить ипотеку с последних денег, заваривать дошек и думать о том, что завтра у него, черт возьми, опять смена. Так не должно быть просто. Либо, может быть, какой-нибудь бунт будет, либо просто медленная какая-то врачебная революция. Но вряд ли. Может, будет. Тяжело дать прогноз. Посмотрим, что там как ожидает нас. Сейчас вы поступили в аспирантуру. Да. Как вам нравится? Почему в аспирантуру пошли? Скажите нам об этом. На самом деле у меня были представления, ожидания, реальность от аспирантуры немного разные. Я планировал поступить в аспирантуру, потом устроиться вот туда, куда я поступил врачом на полставки поработать, для опыта, там, пациентов посмотреть. Но, скорее всего, я уже не устроюсь, потому что устроиться будет слишком тяжело. Аспирантура представляет собой очень много документооборота, прям куча. Все, что я сделал за этот месяц, помимо там обследования пациентов, это очень много работы с бумагами. Почему решил пойти? Потому что хочу заняться научной деятельностью, защитить кандидатскую, а потом уже как на покой, просто спокойно работать и все остальное. В дерматовенерологии очень большая конкуренция. Если у тебя нет связей, папика, который тебя устроит в клинику, нужно использовать все. Если есть мозги, если есть время, возможность, силы, нужно использовать все. Кандидатская защита в том числе. Потому что, у меня лично есть друзья, которых не брали там в больнице работать, потому что, извини, у нас одни кандидаты работают. Хочешь, что хочешь делай, хочешь в Чечне покупай, хочешь сам, но у нас все кандидаты. То есть вот это на самом деле, защита кандидатская, 90% врачей, она не нужна. Просто люди думают, что человек после защиты кандидатской, он какой-то более на какой-то этап выше. Да. Я не стану от этого лучшим врачом, я не стану от этого лучшим специалистом. Да, я займусь научной деятельностью, да, возможно, где-то я усовершенствую свои навыки, может быть, я приобрету какие-то новые. Я, по крайней мере, на это рассчитываю.
Вот, то есть не просто, чтобы тупо вот защититься и все, но что-то новое для себя узнать, понять, как-то развиваться. Но в основном, конечно, развития никакого там нет. И все это нужно просто, чтобы люди какие-то думали, что да, вот ты молодец, и все. У вас много уже успехов, результатов. Где вы находите на это всю мотивацию по жизни? Мотивация? Про мотивацию даже не знаю. Просто если что-то делать, то делаешь это качественно. Хорошо, качественно, по всем фронтам. Я не могу просто взять и делать это вот так. То есть если я поступил в медицинский, там хорошо, надо хорошо учиться. Чтобы это не напрягало там по жизни, не влияло на качество жизни. Вот, если решил стать врачом, остаться в медицине, значит, надо как-то стать хорошим врачом. Чтобы стать хорошим врачом, нужно стать успешным врачом. Как это сделать? Хорошо разбираться в своей специальности. Не знаю, насчет кандидатской, тут спорно очень. Туда по специальности зависит. В общем, как осьминог, который щупальца распускает, везде берет какие-то кусочки и потом наедается. И вот мне надо наесться также. В принципе, все. То есть мотивация сделать вещи правильно для себя, там, своей семьи и так далее. Вот, потому что мне, например, не хочется, там, чтобы мой ребенок думал, а есть ли у моих родителей деньги, чтобы я, например, там, поехал там, учиться, там, я не знаю, куда-нибудь летчиком или кем угодно. Вот, к тому же у меня нету квартиры своей, мне где жить? Ее надо будет рано или поздно купить. Если я буду всю жизнь получать 30, я ее просто не куплю. Не куплю ни себе, там про детей вообще можно молчать. То есть на что жить? Чтобы было на что-то жить, нужно что-то делать, как-то двигаться. Неважно в каком направлении, в любом просто что-то делать. И все. Может быть, конечно, меркантильно, что деньги решают, но, черт возьми, квартира 12 миллионов стоит, где жить? Я плачу, там, допустим, 40 за съем, там кто-то 50-60 платит, кто-то 30 и так далее, там, на транспорт. Нет, это жизнь, да, и это все надо как-то принимать к сведению. Еще сейчас к вам вопрос, как к дерматовенерологу. Как вы относитесь к тому, что сейчас сфера дерматологии, она дискредитирована специалистами без высшего медицинского образования, такие, например, как Эмильян Брауде, его последователи, вот, как вы считаете? Эмильян Брауде, он гениальный бизнесмен, он очень хороший продавец, отличный. Наверное, это человек своего времени. Вот есть люди, которые живут не в своем времени. Возможно, это я. Потому что если бы я жил в СССР, то мне было бы проще. Я знал, я сейчас 3 года отработаю в больнице, получу квартиру, мне не надо об этом думать. Я там я буду хорошим врачом, ко мне будут ходить люди, я буду работать в больнице, писать спокойно там свой диссер и так далее. Эмильян Брауде, он человек своего времени. Он всего добивается, но то, что он делает, его труд, нужно на это чуть по-другому смотреть, потому что не его руками, но его действиями, его деятельностью люди получают много вреда, травмируются. Может быть, кто-то становится инвалидом, просто об этом не рассказывает и так далее, потому что техники, которым он обучает, в большинстве своем, они очень травмоопасны. У него даже был случай, он сам в интервью своем рассказывал, что он девушке делал нос, а потом она чуть не осталась слепой. Ужасно. И он сказал, с тех пор я нос не делаю. А до этого ты делал кучу носов, и ты научил много людей эти носы делать, они сейчас до сих пор это делают. То есть у него как будто вся его жизнь до какого-то крайнего случая. А зачем так делать? Он научил много людей без медобразования, и эти люди, столкнувшись с какими-то осложнениями, сложной ситуацией, они не смогут взять ее в свои руки. Делать, и эти люди, они потом пойдут к врачам. То есть... Да, эти последствия потом вообще ужасные, да. Я на самом деле не понимаю, почему люди идут к нему учиться и все остальное. Есть очень много учебных центров, где люди с медобразованием нормальных там обучают. Есть бесплатные семинары от фармкомпаний, которые спонсируют все. Приходи, обучайся, технике. Пиар, все это. Как себя преподнесешь, наверное, от этого зависит многое. Даже не знаю, просто он очень быстро все это
распространилось, что Брауда, что Гаруновы, вот эти все методики авторские. Что значит авторские? Авторские — это значит, что есть какая-то рекомендация европейская, российская, американская, а ты взял, сделал по-другому. Ты молодец от этого? Нет, ты не молодец, потому что врачи, которые умнее тебя, их много, и методом проб и ошибок они пишут какие-то определенные данные, рекомендацию, систематизируют все это в исследовании, метаанализы и так далее. А ты взял и просто сделал по-другому. Ну да, возможно, ты сделал неплохо, хорошо, но зная физиологию, анатомию человека, ты так даже бы и не думал делать. Потому что водить иглой вот так вот в губах, все это к чему приводит? К фиброзу. Фиброз опосредует изменение контура губ сейчас или через пару процедур, но губы превратятся не просто в пельмень какой-то раздутый, они будут асимметричны. Мышечные спазмы иногда вызывают стойкое покраснение лица. Можно ли как-то с этим бороться, чтобы избежать такого эффекта? Ну, на самом деле, если брать мышечные спазмы, я помню работу 2008 или 2009 года, там даже диссертация какая-то была, что розация ассоциировано с мышечными спазмами лица, но опять возвращаемся к анатомии, физиологии и всему остальному, и все это покраснение, оно идет в основном из эдермальных структур. В дерме мышц практически не содержится. Там есть две линии сосудов, одна глубокая сеть, ну, там очень даже низкая, иногда на границе подкожно-жировой и так далее, там. Вторая всегда в сосочковом слое, там мышц особо нет. И таргет вот этого покраснения, почему все краснеет, почему образуется волдырь при крапивнице? Потому что сосуды сосочкового слоя, они начинают расширяться, если выходит какая-то жидкость, эксудат, через капилляры образуется, допустим, какой-нибудь отек, как вот волдырь возвышается. Из-за того, что отек сдавливает ткани, сначала он красный, потому что они насыщаются кровью, потом он бледнеет, потому что вот эти же самые сосуды, которые раздулись, они из-за отека, они суживаются. И промышечные спазмы, все это не имеет прям вот такого патогенетического научного обоснования. Да, возможно, мышечные спазмы как-то влияют на кровоснабжение и так далее, может быть, выделяются какие-то там трансмиттеры, но это все пока далеко. Над этим нужно работать, так обычно говорят в медицине, типа, да, может быть, но над этим мы еще поработаем. Мы еще подумаем, мы разработаем. Да, нельзя отрицать этот факт, потому что вы над этим работали, есть какие-то данные. То есть, нет. Вот вы начали тоже про розацию говорить. А возможно ли как-то, вообще вылечить ее навсегда? Прям вообще вылечить, как акне, розация, сибарейный дерматит, атопический дерматит. Лечиться от этого нельзя, потому что все на каком-то иммунном уровне. Если говорить про акне, то наличие субклинического воспаления и так далее, и так далее. И прям вылечиться нельзя. Но, допустим, возьмем человека с акне. У него сейчас акне есть, потом у него акне нет. Значит ли это, что он вылечился? Нет, просто триггерный фактор ушел. Просто стойкая ремиссия. Стойкая ремиссия, она может быть хоть всю жизнь, но раз там в год, когда-нибудь, может какая-нибудь пустулка вскочить. Там у девушек, связанных с циклом, может быть, это у парней, когда, там, может быть, во время спорта будут тестостерон себе колоть или покушают что-нибудь вкусное. То есть у меня, например, было очень тяжелое акне, сейчас у меня его нет, то есть можно сказать, что я от него вылечился. Но если я обожрусь какой-нибудь хрени, сейчас пойду, то, возможно, если я буду вести вот такой образ жизни пару дней, у меня что-нибудь, пару штучек вскочит, но они потом пройдут без следа, все будет нормально. Но сам факт, что они могут вскочить. И все. С розацией все чуть потяжелее, потому что это такой прям более хронический процесс, и у него намного больше провокаторов. То есть человек имеет склонность к покраснению лица, он ест острую пищу, занимается в спортзале интенсивно, и, естественно, у него будет вот покраснение лица, которое может сохраняться какое-то время. То есть у него есть просто склонность к покраснению. Да, возможно, это не перейдет в какой-то там активно-воспалительный процесс и так далее, но просто вот эта вот склонность, как минимум, она будет всегда. Сибарейный дерматит с отношениями малосозиальной флоры, то же самое, атопические, иммунные реакции, аллергические, атопические, вот этот весь марш с бронхиальной астмой, ринитом, атопическим дерматитом и так далее. Это вообще, еще более сложно, и там
даже в ремиссию какую-то прям длительную тяжелее уйти. Тоже вопрос. Мы, когда готовились к интервью, наткнулись на такую информацию, что, возможно, прослеживается связь между атопическим дерматитом и кесаревым сечением. Как-то сталкивались вы с таким в своей практике? Есть очень много работ, нам даже на гинекологии об этом рассказывали. Я тогда еще не придавал этому значения, типа, так, кожные болезни, гинекология, чё-чё. Теория такая, что во время кесарево сечения плод не проходит через материнские родовые пути и не получает на себя ту дозу бактерий, которая ему нужна для дальнейшей жизнедеятельности. И так как раньше существовало две теории, инфекционная и аллергическая, то есть, грубо говоря, если бы я был сейчас школьником, то доктор, который пришел бы ко мне объяснять, он бы мог рассказать это так, что есть две модели как бы взращивания детей. Первое, когда вы его от всего ограждаете, от животных, от бактерий, от грязи, от всего. Он не болеет никакими паразитарными инфекциями, но у него может быть бронхиальная астма и так далее. То есть он аллергик. А второй мальчик растет с собаками, в грязи копается, постоянно гуляет где-то на улице, в лесу, что-то еще. И у него аллергии не будет, но он будет болеть другими заболеваниями, инфекционными. Которые сталкиваются. Да, но сейчас вот эта вот теория, вот эта вот вся, она не то чтобы разбита, но есть какие-то введения в нее. То есть в целом, да, возможно, вот если говорить про кесарево сечение, то, что микробиома вот этого нет, постепенно, может быть, это как-то влияет, может быть. Но если взять происхождение атопического дерматита, то все-таки это какой-то аллергический иммунный ответ. Все-таки он более сложный, и на генетическом уровне он более опосредован. То есть генетическая предрасположенность – это главный фактор риска атопического дерматита. Там есть даже большие и малые критерии установки диагноза, и то, что у родителей у одного есть атопический дерматит, это один из 4-5 больших критериев, смотря по какой шкале смотреть. Вот, все-таки генетика, она больше берет свое. Ботулотоксин – это один из сильнейших органических ядов на планете, и поэтому можно ли считать, что страх перед ботулинотерапией, он оправдан? Может ли это еще как-то вызвать привыкание у организма, что-то такое? Да, ботулотоксин – это, возможно, сильнейший яд, известный человечеству на данный момент, но дело в том, что количество ботулотоксина при процедурах ботулинотерапии, оно очень маленькое. Допустим, вот если взять ботокс, да, чтобы потратить ботокс на лоб, межбровье, допустим, всю верхнюю треть, понадобится от 25 до 40 единиц. Хорошо. Возьмем гипергидроз подошв, когда потеют стопы и хочется снизить потоотделение за счет снижения перехода ацетилхолина и так далее. То есть ботулотоксин также на это влияет, не только на минимизацию мышечной деятельности, не только блокирует вот именно передачу нервного импульса на мышечное волокно, но и связаны с потовыми железами. Там понадобится на одну стопу где-нибудь 150 единиц, 100 единиц. 100 – это минимум. Скорее всего, 150 зависит еще от размера ноги. Допустим, возьмем 150, и на человека идет 300 единиц. Но даже 300 единиц – это не так много. А когда говорят о коррекции верхней трети лица ботулотоксином, вот этими несчастными 30 единицами, то это очень мало. Эффект, да, в принципе. Нельзя отравиться вот таким маленьким количеством единиц. То есть можно провести небольшую, очень грубую, но аналогию с, допустим, с прививками и ртутью, которая содержалась в старых прививках. Там была ртуть, да, окей. Но значит ли это, что она опасная? Нет, потому что ее количество оно маленькое, то есть оно не влияет никак. Так же здесь. То есть какой-то клинический эффект эстетически оказывает, но чтобы человек перестал дышать и все остальное нет. И причем этот эффект будет, если вот именно в той мышце, куда ввели, и все. Вот, по поводу привыкания. Если делать процедуры очень часто, например, чаще, чем раз в 4 месяца, то может образоваться резистентность. И человек, он просто не будет способен испытать тот же самый эффект в дальнейшем.
С тем же количеством, то есть надо будет увеличивать Либо, дозу? либо с тем же количеством, либо вообще. То есть люди, которые переболели ботулизмом, у них есть антитела, они вообще не чувствительны. Вообще никак? Вообще никак. Ну, мало кто сейчас болеет ботулизмом, но все же. Я когда хотел потренироваться, там, деда взять с собой, типа, дед, давайте вколем, а он ботулизмом болел. Ну, в свое время, да, в СССР вот переболел. А сейчас мало им кто болеет. Такой вопрос нецелесообразный, но все равно иногда спрашиваю, так, на всякий случай. И если вводить часто, может развиться резистентность, но все это очень просто делается, не надо вводить часто. Очень часто у меня спрашивают, а не рано ли начинать в 20 лет колоть? Или там в 30? Но дело не в том, когда человек начнет колоть. Намного важнее, какую дозировку будет вводить врач, сроки, промежутки. То есть если делать, там, допустим, вот эти 30 единиц раз в 1,5 года, вероятность развития резистентности, она минимальна, вообще минимальна. Через 10 лет после таких процедур, возможно, даже будет лучше, потому что человек, он разучится двигать этой мускулатурой, и все, ему даже может не понадобиться ботокс. А как вы относитесь к понятию аллергия на холод? Потому что мне самой иногда кажется, что вот там холода начинаются, мне тоже как аллергия. Есть ли вообще такое вот в медицине, в науке? Аллергическая реакция, то есть вот именно аллергическая реакция, потому что аллергологи могут меня заклевать, если я скажу аллергия на холод, а где там белковая структура и все остальное. Вот, но сама аллергическая реакция может быть на что угодно, даже на солнце. Аллергия на солнце встречается чаще даже, чем на холод. Холодовая аллергия, она более редкая. С чем это связано? Возможно, потому что на холоде живет меньше людей и меньше есть сообщений о том, что есть аллергия на холод. Все-таки все стараются жить поближе к солнцу. Вот, но да, аллергия на холод есть. Есть аллергия на солнце. Я видел вживую аллергию на солнце, вот прям очень такую тяжелую. Начиналось все с крапивницы, но перешло все чуть ли не в анафилаксию. Вот, на холод тоже есть. В основном проявляется какими-то волдырями, эрозиями, экзематозными высыпаниями. Но это есть. Нельзя отрицать факт, что вот не бывает такого. Аллергическая реакция бывает вообще на все, что угодно. Кроме, наверное, на воздух, не знаю. Да уж. А как вы относитесь к понятию золотого сечения в эстетической медицине современной? Дело в том, что человеческое лицо или вообще тело, оно индивидуально, у него свои пропорции. И это не какой-то чертеж, чтобы все было ровно. У кого-то один глаз выше другого, у кого-то там просто анатомически бровь чуть выше, там нога короче другой. Вообще, просто мы все разные, индивидуальные, мы не симметричные. Поэтому золотое сечение не совсем оправдано. То есть, когда мы, допустим, делаем коррекцию губ, верхней трети лица, ботулинотерапии, мы стараемся все ровненько сделать. Но все равно всегда надо учитывать то, вот как человек, как выглядит человек. Нельзя всех подгонять, что, знаете, у вас тут вот одна скула, мне кажется, чуть-чуть больше, а давайте вам вот филлер ведем. Что значит вот тебе кажется и зачем чуть-чуть филлера? Человек вот так вот жил, он выглядит гармонично. Да, если у него есть какие-то беспокойства, если там действительно асимметрия, да. Который еще дискомфорт вызывает. Да, особенно дискомфорт вызывает, да, конечно, 0 проблем. Но если человек, допустим, там живет всю жизнь, он даже этого и не замечал, и все остальное, можно ему там сказать об этом, но никак не настаивать на процедуре. Вообще, все, что касается всей вот этой симметрии, это очень такой дремучий лес. Я не знаю, у меня как с пальцами. Может, у меня пальцы не симметричны, не знаю. Сейчас такой вопрос, более актуальный для девушек. Декоративная косметика, она может навредить коже? Непосредственного вреда именно для кожи, просто как кожной структуры, здесь спорно. Допустим, мы нанесем тоналку сейчас на мою кожу. Первое, о чем можно подумать, может быть аллергия. Может быть, может. Но вот прям такой вот существенный вред, прям вот прямой такой, с этим чуть потяжелее и смотря что. То есть возьмем, например, масла и область лица. Допустим, человек склонный к акне. Эти масла что сделают? Будут прогрессором в высыпаниях, будут обуславливать вот этот вот термический эффект, как на огородах эта штука, теплица. Да, будет как теплица. При этом не будут вообще увлажнять, но будут помогать забивать поры и участвовать в комедогенезе. Пойдет на минус. Вообще. Дальше. Какая-нибудь сухая атопическая кожа. Возьмем какой-нибудь
уход с кислотами, будет дерматит, скорее всего. Зачем это нужно? Декоративная косметика, которая, допустим, тоналка, BB-кремы и так далее, они могут быть тяжелыми, могут забивать поры, могут быть комедогенными, могут содержать тяжелые вещества, которые будут оседать, тяжело смываться. Есть косметика, которая, ну, там дерматологические линейки, всякое такое, она норм, там BB-кремы всякие, вот, но есть конкретно вот, после которой человек чувствует себя как-то тяжело и хуже. Тогда уж не стоит, да, такое использовать. Ну, если девушка симпатичная, ее там ничего не беспокоит, то, ну, достаточно обычно просто подкрасить глаза, губы, наносить кучу тоналки, вот этой всей бронзеры. Зачем? Ну, вот мне лично не нравится, когда на девушке очень много косметики. Вот мне как парню вообще это не нравится. Там, допустим, ты ее поцеловать в щечку хочешь, она тебе говорит, у меня пудры здесь не надо, ты что, дурак совсем? Ну да, лучше выбирать как-то качественно, чтобы это все было хорошо смывать, но и ну, при да, этом да. с умом Главное, подходить к этому чтобы вопросу. да, без вреда. То есть если есть склонность к акне, то подбирать такой уход, чтобы, ну, допустим, девушка комплексует, что у нее много там акне, ну, высыпаний, там папул, пустул, каких-то гиперкератотических участков и так далее. Допустим, она их хочет замазать. Хорошо, без проблем, чтобы было психологически более комфортно, замажь, но выбери, пожалуйста, что-нибудь такое, что не будет забивать поры. Без проблем. Вот. Так, в принципе, я не против декоративной косметики, если она целесообразно применяется. Все, поняли, приняли. И сейчас в медицинских кругах есть такое какое-то поверье, что выбор дерматологии – это выбор легкого пути в медицине. Как вы отнеслись к этой? Частично это правда. Когда вы приходили на хирургию, говорили, вы все дерматологами будете, да? А я тогда уже знал, что я пойду в косметологию. И когда меня спрашивали, я сидел так, да, я вообще врачом не хочу быть, так надоело. Вот на вас смотрю, не хочу таким озлобленным быть, стану косметологом, буду радоваться жизни, вообще деньги получать. Но на самом деле дерматология наука очень сложная, потому что здесь есть заболевания, которые неизлечимы, то есть поле для научной деятельности. Есть заболевания, которые трудно поддаются лечению. Болезнь дивержи, тот же самый псориаз. И так далее, они очень тяжело поддаются лечению. И буквально каждые лет 5 появляется что-то крутое, новое, и, назвать дерматологию наукой такой себе, тяжело. Допустим, даже взять акне. Половина врачей в России при использовании системных ретиноидов, они не набирают кумулятивную дозу при использовании рокутана, акнекутана. Если ее не набрать, шанс рецидива вместо 3-5% повышается до 30-50%. Почему они это не делают? Возможно, они, конечно, не очень хорошие специалисты, может быть, у них там какое-то свое видение, но суть в чем, что наука, она не такая простая, есть очень много моментов, которые нужно знать. Да, дерматология намного проще. То есть, когда я сказал, да, дерматология проще, она реально проще. Почему? Потому что у меня в ней больше свободного времени. Но на самом деле любая терапевтическая специальность, вот именно терапевтическая, мы не берем сейчас дерматологию, возьмем дерматологию, офтальмологию, терапию, может быть, кардиологию, где, хотя кардиология даже 50/50, потому что все равно тебе нужно присутствовать в больнице, снимать ЭКГ, делать эхо-КГ, смотреть, что как там, наблюдать пациентов. В дерматологии все чуть-чуть попроще. Где вот экстренности такой нет? Экстренности нет, это раз, все спокойнее, это два. Да, большинство плановые, это 3. Никто у тебя не умирает, то есть никто не умирает. Да, есть, к примеру, там токсический эпидермальный некролиз или детская дерматология, там пузырчатка неонатальная и так далее, когда там детки не доживают буквально до первой своей недели. И да, тяжело это все. Но в основном там 98-97% пациентов, они, конечно, живы-здоровы. Все, что ты им помогаешь делать, это чуть здоровее, красивее. Морально это никак не давит. И по времени хорошим дерматологом, грубо говоря, можно стать из дома. Потому что много публикаций, много данных, много картинок, которые можно посмотреть. Ты можешь сидеть дома, очень много читать, смотреть, развиваться. Да, развиваться хирургу дома не получится. Как ты будешь практика, учить? Тут прям да, надо обязательно. Тебе все твое обучение должно происходить только в больнице. Я могу развиваться где угодно. Поэтому
мне не обязательно быть так много времени в больнице. Возможно, из-за этого дерматология кажется проще. Вот, но также можно сказать и про офтальмологию. Наука интересная, очень сложная, лазерные методики, чего там только нет. Она действительно сложная, диагностики, там трудности есть, но кому-то она может показаться легкой. Но я в ней ничего легкого не вижу. Я вообще ни в какой медицинской специальности ничего легкого не вижу. Да, если с душой подходить, все изучать, изнутри работать, да, ничего просто не вижу, Ну, конечно. да, в дерматологии особенно связано это с тем, что очень многие пациенты на всяких препаратах биологических и так далее, которые, ну, такие достаточно очень перспективные в развитии средства, вот, действуют на иммунитет, в частности. Кто такие препараты еще используют? Иммунологи, онкологи. Вот, то есть дерматология апеллирует очень большим спектром препаратов. Ну, конечно, кроме глюкокортикостероидов. Вот. Специальность сложная, если к ней подходить ответственно. Если подходить безответственно, конечно, она легкая. Вот, разбираться во всех этих морфологических элементах. Это на что похоже, а это на что похоже. А почему для там, боррелиоза Лайма там, вот это вот там не свойственно, а здесь вот кольцевидная эритема, а здесь там вот это и так далее. То есть все равно все сложно. Но легче, потому что больше времени дома проводишь. И тем более связь также с поражениями или какими-то там дисфункциями других систем бывает. Ну, очень это все прослеживается. На самом деле большинство заболеваний дерматологии – заболевания самостоятельные. Да, они часто имеют болезни-спутники. Например, бронхиальная астма, атопический дерматит – болезни-спутники, но заболевания самостоятельные. То есть мы лечим атопический дерматит. Терапевты, пульмонологи пускай лечат бронхиальную астму. Хорошо, мы все поняли. Спасибо вам большое. Было очень интересно побеседовать. Вот. Спасибо. До свидания. Тут уже. Все? Да.